Вот быстро получить вот компенсацию от Жека. Вот я пришел к тебе, говорю, у меня течет кровля, вы сделали вот этот вот договор, акт повреждения. Сколько это вообще времени проходит? Вот условно там сегодня пришел и вот у меня уже готовая кровля. Сколько это будет времени? Месяц, два. В зависимости три, от объема работ, потому что те работы, которые приходят на сегодня я, в принципе, уже людей, ну, касаемо, если именно кровельные, да, вот угу, кровельная дематика, кровель, да, э, я уже всех примерно там в февраль, середина февраля. Сейчас ты говоришь сейчас на я февраль? я говорю на февраль. Раньше... Сегодня, какой? 14 октября? Да. Лучше вы, вы понимали. Ну, примерно так. Ну, иногда бывают какие-то сбои, там, к примеру, попали в в ямку между это сама поставкой, к примеру, там профлиста, э, ну и там уже готова вся обрешетка, все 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 дела, и профлист еще не приехал, потому что у нас в принципе поставка волынь сталь, э, мы являемся представителями этого завода, э, в основном все берем оттуда, и вот при Пока оно приедет, вот там у нас есть 3-4 дня, и условно говоря, вот можно. Что-то можно ну, что-то сделать. Да, да. да можно так перезвонить. Что... Вы готовы, готовы. Пам, погнали, да. все сделаем. Так что обращайтесь, э, Руфер Дальницкая, 50 э, по поводу крови. Посмотрите, другие видео. Очень много мы рассказали по поводу, как э, получить компенсацию. А в следующем видео тоже будет интересно сейчас.